Ну вот прошло 20 минут ее горения, так сказать. И уже сверху не дотронешься. Вот в этой зоне очень даже тепло. Тут тоже очень даже тепло. Так что 20 минут и она уже жарит хорошо. Так что со своими 5 киловаттами маленькую комнатку она очень даже быстро нагреет, я думаю. Но опять же таки дрова мелкие.